Приветик всем котейкам, с вами Вьюга. Сегодня в этом видео я бы хотела поделиться с вами, как я делала волка, лису, утку, и один из членов моей студии в Телеграме помог мне с этим видео и сделал выдру. Да, это очень поражает, что наш канал очень быстро растет, и вас уже 14. Я не думаю, нет у меня смысла затягивать. И вас уже 14 или 15, и я очень вам за это благодарна. Если вы хотите, чтобы видео выходили почаще, то переходите по ссылке, это в Телеграм, это, ссылка Snow Forest. Так и вводите в поиск в канал, вам выйдет студия Вьюги. Да. Давайте же начнем. Так. Я зашла в редактор, и для начала нам нужно покрасить всю кошечку в рыжий цвет, потому что позже же это же будет лис, а лисы, как все знают, рыжие. Нет, бывают, конечно, белые, но они антарктические лисы. Вот. Давайте мы посмотрим на быстрый процесс создания кошки. В Куей мелодия в быстром очень красивая. Можете послушать. Еще у меня в лисице будет небольшая несостыковка, ведь в обычных лисьих морфах делают так, что длинные морды. У нас лиса будет рыжий, более чистый, но с листвой. Вот. Но у нее не будет длинной морды. Паста у меня есть, но мне кажется, сюда его не добавлять, потому что это будет очень сильно выделяться и будет некрасиво. Надо выбрать, куда я сохраню. Давайте сюда. Сразу переименуем в лис. Сохраняем. И давайте зайдем в ФКЕ. Вот такая лисичка. Лис. Его я буду разыгрывать в своем телеграм-канале. Ссылку вы видели до этого Snow Forest. Да. Поэтому вы можете еще успеть получить этот морф бесплатно. Нет, на пасы у вас, конечно, должны будут быть. Ну, вот такой лис у меня получился. Также я добавила паутину в усы. Злой. Такой вот лис получился. Красивый. Да. Давайте уже перейдем к созданию волка. Немного предлагаю задержаться и посмотреть. Мне кажется, лиса бегает довольно хорошо. Все я прокрасила, особенно мех под хвостом. Там у меня есть иногда проблема, что я его не прокрашиваю. И вот так вот уши, все вроде нормально, надеюсь. Если вам что-то не нравится, объясните, надеюсь, получится. Вот пасть, ну, это лиственные гривы в
есть небольшая несостыковка, когда кот открывает рот, то во рту как будто этот листик. Я уже в племени теней, потому что, мне кажется, волк отлично подходит в племя теней. Редактор. Сейчас будем смотреть на мое создавание волка. И да. Такой лист. Все я сохранила, все у меня хорошо. Сбрасываем котика и начинаем создавать волка. Добавим сразу уши. Уши добавим. Рваное ухо, маленький мех, шрамик, мех такой. Ну вот, примерно наслаждайтесь. Я сделала волка. И давайте посмотрим на волка именно в Куе, как он будет выглядеть. И все ли я прокрасила, потому что иногда то, что не прокрашено, всплывает уже только когда кот бежит. Вроде все. Давайте выберем место, где я смогу вам его показать. Красиво. Камень тоже сойдет. Вот такой волк. Так он выглядит сверху. Лапки. С другого боку волк выглядит вот так. Почему-то волк мне понравился больше, чем лисица. Не знаю, может быть, он какой-то более похож на кого-нибудь. Тоже, скорее всего, позже разыграю его в Телеграме. И сейчас давайте перейдем к созданию выдры и утки. Раз, два, три. Давайте переходим. Все, мы уже на месте. И да, мы всех уже прошли. Я буду создавать утку, а человек, который согласился снять это видео, будет создавать выдру. Начнем! Как будто заново начинаю ролик. Ай, что с Наталкой? И мне кажется, уже пора переходить в редактор. И мы будем готовы создать котика, животных. Редактор. Пошел редактор. Редактор у меня был готов. И сама перехожу в редактор. Начинаем создавать уточку уже сразу с большой скорости. У меня есть пушистая уточка. К сожалению, фотку прикрепить не могу. Но создавать кота буду я по этой утке. Добавлю белого ошейника, потому что у селезней обычно такие ошейники. Вот. Мне кажется, утка самая легкая и хорошенькая, такая маленькая, миленькая. Вот лапки желтенькие.
маркировки я брать возьму вот эти, они похожи на крылья. Очень хорошо вроде похожи они на крылышки. Взяла размер ученика. Утка. Так, пишу, что я сделала. Ну. Пишем ему, что я сделала. Если он тоже сделал, чтобы он приходил. Давайте подождем немного. И надеюсь, скоро уже мы встретимся. Да. Вау, очень красиво. Вау. Это очень ивенты, скорее всего. Вау. Очень красивые. И, конечно, выдра ужас красивая. Я даже не знаю, как это описать, но мне очень нравится. Я даже просить не могу, что мне передали, потому что у меня нет почти ни одного ивента. Нет, но хэллоуинский ивент 2025 есть, но это мой единственный ивент, когда я поняла, как их проходить. Вот. Оценим мою уточку. Она миленькая. И эту красивую рыжую выдру. Она как будто походит на ржавницу. Не знаю. Теперь мы делаем вот такой вот у нас получился лис. Красивый и пушистый лис. Лис вроде очень красивый. И мне нравится он. Такой потягушки у лиса. Вроде красивая. Но вот мне нравится из всех тех, кого я создала. Если не считать выдру из моих создаваний, то вот самый лучший из этого видео, разумеется, выдра. Выдра, мне кажется, получилась лучше всего, хоть ее делала не я. Где мой волк? Вот мой волк. Вот такой волк. Волк. Красивый. Ну, мне кажется, он получился хорошим только из-за того, что на нем мало аксессуаров. Или, не знаю, может, мне нравятся коты, на которых мало аксессуаров. На нем около 3 или 4 пассов. Пас зимнего меха, пас колючих аксессуаров, пас вампира, шрамы. Что волк мне очень нравится, он милый. Милый волк. Моя уточка. Где моя уточка? Вот моя уточка. Ну, уточку вы видели. Так что на этом мы готовы заканчивать это видео. Подписывайтесь обязательно, чтобы видео выходили чаще, а не одно видео раз в месяц. Писала это видео я давно, но почему-то вышло оно только сейчас. Надеюсь, будет больше таких видео с кем-то. Так что всем пока-тики. Пока-пока.